«Эй, свинья, сегодня в честь праздника можешь сесть с нами поесть». Ха-ха, ржали муж и его родственники. Я жила в таком оду уже 3-го года. Но вдруг раздался стук в дверь. Тот человек принес мне лучший подарок в моей жизни, расплату всем моим обидчикам. Поднос дрогнул в руках Веры. Горячий жир от котлет плеснул на запястье, но она даже не почувствовала боли. За столом хохотали 4 ее муж Геннадий, его мать Зинаида Петровна, сестра Лариса и какой-то дальний родственник, имени которого Вера так и не запомнила за 3 года. «Чего застыла корова?» Геннадий хлопнул ладонью по столу. «Тащи уже жротву». Вера поставила блюдо на стол. Руки тряслись. Она отступила к стене, как делала это всегда, чтобы не мешать, чтобы быть незаметной, чтобы не вызвать очередную волну насмешек. «Мам, а помнишь, какая она была на свадьбе?» Лариса захикала, накалывая котлету на вилку. «Платье — это дурацкая прическа. Я еще тогда Генке говорила, куда ты лезешь». «Ой, не напоминай». Зинаида Петровна махнула рукой зажатым в ней куском хлеба. Я сразу поняла, что толку от этой не будет. Не готовить не умеет, не убраться нормально. Одно слово «сирота». Вера стиснула зубы. «Сирота». Это слово они произносили так, будто оно было ругательством, будто потеря родителей ее личная вина и позор. 5 лет назад ее жизнь была совсем другой. Отец Николай Сергеевич работал инженером на заводе. Мама Татьяна Александровна преподавала музыку в школе. Они жили в этой самой квартире трехкомнатной, просторной, с высокими потолками и большими окнами. По воскресеньям мама готовила блины. Отец читал газету вслух, а старший брат Максим подшучивал над Верой, таская у нее из тарелки самые румяные кусочки. Все закончилось в один октябрьский вечер. Родители возвращались с дачи. Они звали Веру с собой. Но она отказалась. На работе был аврал. Нужно было сдавать квартальный отчет. Максим тогда был в командировке, он служил в армии, потом перешел на контрактную службу в спецподразделение. Грузовик вылетел на встречную полосу. Водитель уснул за рулем. Отец и мать погибли мгновенно так. «Во всяком случае», — сказали в полиции. Вера до сих пор не знала, правда это или просто попытка утешить. Максим прилетел на похороны. Вера помнила его лицо серое, застывшее, словно каменное. Он держал ее за руку у могилы и молчал. Потом они вернулись в опустевшую квартиру, и Вера впервые в жизни увидела, как ее сильный, несгибаемый брат плачет. «Я должен был быть здесь», — повторял он. «Должен был». Вера утешала его, хотя сама едва держалась. Они были близки с братом. Разница в 4-м году никогда не мешала. Максим всегда защищал младшую сестру, учил ее кататься на велосипеде, разбираться в людях, не давать себя в обиду. После похорон он пробыл еще 2 недели, помогал с документами, с наследством. Квартира осталась в Вере, так было записано в завещании родителей. Максим не возражал. У него была своя жизнь, служба постоянной командировки. «Ты справишься», — сказал он. Перед отъездом. «Ты сильная. Если что, звони в любое время». Вера кивнула. Тогда она еще верила, что справится. Первые полгода слились в серое пятно. Она ходила на работу бухгалтером в небольшую торговую фирму, возвращалась домой, сидела на кухне, глядя в стену. Не плакала. Слезы закончились где-то на 3-й месяц. Просто существовала, как автомат. Подруги сначала звонили, потом перестали. Вера сама их отталкивала, не хотела никого видеть, не хотела разговаривать. Мир сузился до размеров квартиры и офиса, а потом появился Геннадий. Его привел общий знакомый, высокий, не красавец, но и не он был внимательным, слушал, кивал. Когда Вера обмолвилась о родителях, он сказал: «Я понимаю, моего отца тоже не стало рано». Тогда эти слова показались ей спасением. Они начали встречаться. Геннадий был заботливым.
Вера постепенно оттаивала. Максим позвонил через 2 месяца. Вера рассказала о Геннадии восторженно, сбивчиво. Брат выслушал молча. «Приеду на следующей неделе», — сказал он. «Хочу познакомиться с этим твоим Геннадием». Он произнес имя так, будто оно было чем-то неприятным. Вера не обратила внимания, списала на братскую ревность. Встреча прошла плохо. Максим и Геннадий не понравились друг другу с первого взгляда. Брат смотрел на жениха сестры с холодным прищуром, задавал странные вопросы о работе, о планах, о прошлом. Геннадий отвечал уклончиво. Нервничал, потел. После его ухода Максим сел напротив Веры и сказал прямо: он врет. Не знаю, в чем именно, но врет. Не выходи за него. Вера вспыхнула. Ты его даже не знаешь. Поговорил полчаса и уже все решил. Я людей за версту вижу. Поверь мне, ты просто не хочешь, чтобы я была счастлива. Ты уехал, бросил меня одну, а теперь приходишь и указываешь, как жить. Слова вырвались сами злые, несправедливые. Вера сама не ожидала от себя такой вспышки. Видимо, накопилось слишком много одиночества, боль, обида на весь мир. Максим побледнел. Я тебя не бросал. Я служу. У меня контракт. Контракт. Вера почти кричала. Вот и езжай обратно к своему контракту, а мою жизнь оставь мне. Брат встал. Постоял молча, глядя на сестру, потом надел куртку и ушел, не сказав больше ни слова. Это было 4 года назад. С тех пор Максим не звонил, не писал, не приезжал, словно растворился. Вера пыталась найти его, звонила на старые номера, писала знакомым. Ей отвечали уклончиво: уехал где-то за границей, на связь не выходит. Сначала она злилась, потом тосковала. Потом смирилась. У нее теперь была новая семья. Муж Геннадий, его заботливая мать Зинаида Петровна, его милая сестра Лариса. Свадьбу сыграли через 3 месяца после ссоры с братом, скромную в ресторанчике на окраине. Максим не пришел, Вера даже не знала, дошло ли до него приглашение. Первые недели брака были нормальными. Геннадий работал или говорил, что работает. Зинаида Петровна приезжала почти каждый день, но Вера списывала это на материнскую любовь. Маска начала трескаться через месяц. Придирки, оскорбления, крики. Правила игры менялись каждый день. А потом Зинаида Петровна пришла и осталась. «Сыночку нужна помощь», — заявила она, расставляя свои вещи в шкафу. «А ты, невестушка, работай спокойно. Я присмотрю за домом». Присмотр означал тотальный контроль. Свекровь проверяла каждую кастрюлю, каждую вымытую тарелку, каждое выглаженное полотенце. И все было не так. Все было плохо. Все было не по ее. «Генка», — тянула она за ужином. «Ты посмотри, какая у тебя жена неумеха. Вот у меня Лариска и готовит, и шьет, и вяжет. А это только деньги твои тратить умеет». Геннадий кивал, иногда добавлял что-то от себя. Постепенно из Веры и дорогой Вера превратилась в эту, потом в корову, потом в свинью. Она пыталась сопротивляться, говорила, что не потерпит оскорблений, угрожала уйти. И тогда Геннадий показал ей документы. «Помнишь, год назад ты подписывала бумаги?» Он усмехался, помахивая папкой на квартиру. «Теперь она моя. Так что, если хочешь уйти, пожалуйста, только уйдешь на улицу». Вера похолодела. Да, она помнила. Геннадий тогда говорил о кредите на бизнес, о залоге, о том, что это временная мера. Она подписала, не глядя, доверяла мужу, не читала, что подписывает. Это дарственная дура. Геннадий щелкнул ее по лбу. «Ты мне квартиру подарила по доброй воле. Так что веди себя хорошо и можешь здесь жить, а будешь выступать, вылетишь». Вера знала, что дарственную можно оспорить. Она даже консультировалась с юристом тайком в обеденный перерыв. Юрист покачал головой сложно.
Вы подписали добровольно, были дееспособны. Нужны доказательства давления или обмана, а их у вас нет. Доказательств не было. Только ее слово против его слова. После этого Вера сломалась не сразу, но постепенно. Она перестала спорить, научилась смотреть в пол, говорить тихо, быть незаметной. 3-го года. 1095 дней. Вера считала, это помогало не сойти с ума. Каждое утро она вставала в 6 часов, готовила завтрак на 4. Потом шла на работу единственное место, где ее еще называли по имени. Потом возвращалась домой и становилась прислугой. Готовила, убирала, стирала, гладила, выслушивала оскорбления. Ночами, когда все засыпали, она выходила на балкон и смотрела на звезды. Вспоминала родителей, вспоминала Максима, вспоминала ту себя, ту Веру, которая умела смеяться, которая верила в счастье, которая думала, что жизнь впереди будет прекрасной. «Где ты, Макс?» — шептала она в темноту. «Где ты?» Темнота не отвечала. Сегодня был обычный день. Вера вернулась с работы. Переоделась в старый халат. Хорошие вещи. Ей давно запретили носить дома. Зачем тебе выряжаться? Все равно никто не видит. Встала к плите. Свекровь сидела в гостиной перед телевизором. Лариса красила ногти в спальне. Геннадий где-то шатался, вернется к ужину, как обычно. Котлеты, картошка, салат, компот. Хлеб нарезать, масло поставить, тарелки расставить, приборы разложить. Вера делала это на автомате. Руки двигались сами, голова была пустой. Так было легче не думать, просто делать. «Эй!» — раздался голос свекрови. «Ты там не уснула? Жрать скоро будет». Через 5 минут ответила Вера ровным голосом. «Давай быстрее. Гости придут». «Гости». Вера нахмурилась. Никто не предупреждал о гостях. Впрочем, ее редко о чем-то предупреждали. Она была последняя, кто узнавал новости в этом доме. Геннадий вернулся не один с ним. Был тот самый дальний родственник, имени которого Вера так и не запомнила. Они были навеселе, громко смеялись, хлопали друг друга по плечам. «А вот и мы», — провозгласил Геннадий с порога. «Накрыло уже?» «Да». Вера кивнула. «Молодец. Учишься». Они расселись за столом. Вера начала подавать, как обычно. Картошка, салат, котлеты, компот, хлеб, масло, соленья. И тогда Геннадий изрек ту самую фразу «Эй, свинь! Сегодня в честь праздника можешь сесть с нами поесть». Ха-ха. Праздника. Какого праздника? Вера непонимающе посмотрела на мужа. Чего вылупилась? Он ухмыльнулся. Сегодня годовщина нашей свадьбы, забыла. 4-го года, как ты мне, Ерма, шею повесила. 4-го года. Точно. Вера совсем потеряла счет времени. День свадьбы, который когда-то был самым счастливым днем в ее жизни, превратился в еще один повод для насмешек. «Садись, садись». Зинаида Петровна похлопала по стулу рядом с собой. «В кои-то веки побудь человеком». Ха-ха-ха. Вера села, положила себе немного картошки, жевала, не чувствуя вкуса. А завтра, между прочим, у нее день рождения. Вдруг вспомнила Лариса. 30 лет, да? Или 31? Я уже запуталась. 30, тихо сказала Вера. А, юбилей. Геннадий расхотался. Старуха скоро на пенсию. Они опять засмеялись. Вера смотрела в тарелку. Завтра ей исполнялось 30 лет. Круглая дата. Когда-то она мечтала, что к 30 годам у нее будет все любящий муж, дети, интересная работа, счастливая жизнь. Вместо этого вот это.
Стул в углу стола, холодная картошка и люди, которые называют ее свиньей. Родители не дожили до ее 30-летия. Брат исчез. Подруг не осталось. Она была одна совершенно, абсолютно одна. Со своим унижением, со своей болью, со своим молчаливым отчаянием. После ужина Вера мыла посуду. За спиной гремел телевизор. Она закончила, вытерла руки, вышла на балкон. Ночь была холодной, звездной. «Где ты, Макс?» Прошептала она в темноту. «Ты был прав. Во всем прав, прости меня. Завтра ей исполнится 30. Завтра будет такой же день, как все остальные». Вера закрыла глаза. Если бы она знала, что завтрашний день изменит все, она бы не поверила. После 3 лет ада трудно верить в чудеса, но чудеса иногда случаются. Она вернулась в комнату, легла на диван, укрылась тонким одеялом. «Где ты, Макс?» Была ее последняя мысль перед сном. Она не знала, что ответ на этот вопрос уже совсем близко, что человек, которого она потеряла 4 года назад, никогда ее не забывал, и что завтра, в ее 30-й день рождения, он вернется. Утро 30-летия началось, как обычно, с криков: «Эй, ты там спишь, что ли?» Голос Зинаиды Петровны прорезал тишину. Завтрак сам себя не приготовит. Вера открыла глаза. За окном едва светало, часы показывали 6:30. Она встала с дивана, накинула халат, пошла на кухню. Никто не поздравил. Впрочем, она и не ждала. Яичница, бутерброды, чай. Вера расставила тарелки, разлила заварку. Из комнат потянулись домочадцы заспанные, недовольные, привычно игнорирующие ее присутствие. «Чай холодный», — буркнул Геннадий, отхлебнув из чашки. Вера промолчала. Чай был горячим. Она только что сняла чайник с плиты, но спорить не имело смысла. «Сегодня к вечеру гости будут», — объявила Зинаида Петровна, намазывая хлеб маслом. «Лариска, твой бывший одноклассник, приедет. Валера, помнишь его?» Лариса оживилась. Валерка, тот, который в Москву уехал. Он же вроде бизнесом занялся. Вот-вот приедет. Надо стол накрыть по-человечески. Свекровь повернулась к Вере. «Ты после работы сразу домой. Купишь продукты, я список напишу. И приготовишь все, как положено». «Поняла». «Поняла», — кивнула Вера. Ее день рождения. Гости, но не для нее. Стол, но не в ее честь. Как обычно. На работе коллега Наташа поздравила ее шепотом с юбилеем. «Верочка, спасибо. Отмечать будешь?» Вера покачала головой. После работы она купила продукты по списку свекрови, тащила тяжелые пакеты через двор, поднималась по лестнице. Лифт не работал. Дома ее встретил привычный хаос. Лариса красилась в ванной. Зинаида Петровна командовала по телефону. Геннадий валялся на диване. «Принесла». Свекровь окинула взглядом пакеты. «Давай быстрее, времени мало». Вера переоделась и встала к плите. Салаты, нарезка, горячая. Руки работали на автомате, голова была пустой. Она старалась не думать о том, что сегодня ее день рождения, что ей исполнилось 30. Что где-то в параллельной вселенной существует другая Вера, счастливая, любимая, окруженная близкими людьми. В 7 часов вечера стол был накрыт. Вера оглядела результат своих трудов красиво, богато, празднично. Для чужого праздника гости начали собираться. Тот самый Валера, полноватый мужчина с масляными глазками, пришел с бутылкой дорогого коньяка. Следом явились еще какие-то знакомые свекрови, пожилая пара и их взрослый сын. Вера подавала закуски, разливала напитки, убирала грязные тарелки. Ее никто не замечал. Она была частью интерьера, обслуживающим персоналом. «А это кто?»
спросил Валера, кивнув на Веру. Домработница. Геннадий захотал почти. Жена моя, правда, толку от нее, как от домработницы, никакого. Все засмеялись. Вера стиснула зубы и вышла на кухню. Она стояла у окна, глядя в темноту. 30 лет. И что она сделала за эти годы? Потеряла родителей, потеряла брата, потеряла себя. Из комнаты донесся хохот. Вера взяла поднос с горячим и вернулась. Геннадий, уже изрядно выпивший, схватил ее за руку. «Эй, свинья! Сегодня в честь праздника можешь сесть с нами поесть». Ха-ха. Это была его любимая шутка. Он повторял ее каждый раз, когда были гости. И каждый раз все смеялись. «Садись, садись», — поддержала Зинаида Петровна. «Покажи людям, какая ты у нас скромная». Вера села на краешек стула, положила себе немного салата, жевала, не чувствуя вкуса, глядя в тарелку. «А чего такая смурная?» — поинтересовался Валера. «Муж не обижает». «Да куда там?» Геннадий отмахнулся. «Она у меня тихая. Слова лишнего не скажет». «Правда, дорогая?» Он произнес «дорогая» с такой издевкой, что Вере захотелось швырнуть ему в лицо тарелку с салатом. Но она только кивнула, и в этот момент раздался стук в дверь. Громкий, требовательный, уверенный. Все замолчали, переглянулись. «Кого там черт принес?» Геннадий нахмурился. «Все же вроде здесь». Стук повторился еще громче. «Иди открой», — свекровь кивнула Вере. «Чего сидишь?» Вера встала, прошла через коридор. Сердце почему-то билось быстрее обычного, хотя с чего бы. Наверное, сосед пришел жаловаться на шум. Она открыла дверь. На пороге стоял мужчина, высокий, широкоплечий, в дорогом темном пальто. За ним еще один, чуть пониже, с внимательным взглядом. Вера подняла глаза на лицо первого, и мир остановился. «Макс». Ее голос был едва слышен. Шепот. Выдох. Брат смотрел на нее, и в его глазах было что-то, от чего у Веры перехватило дыхание. Боль, гнев, нежность. Все одновременно. Максим изменился за 4 года. Возмужал, раздался в плечах. В волосах появилась седина на висках. Лицо стало жестче. Но это был он. Ее брат. «С днем рождения, сестренка», — сказал он тихо. «Я вернулся». Вера стояла не в силах пошевелиться. Это сон. Это не может быть правдой. 4 года молчания, и вдруг он здесь, на пороге в ее день рождения. «Кто там?» Раздался голос Геннадия из комнаты. «Чего застряла?» Максим мягко отодвинул сестру и шагнул в квартиру. Его спутник вошел следом, закрыв за собой дверь. Они прошли в комнату. Вера шла за ними на негнущихся ногах, как во сне. Максим остановился на пороге гостина, оглядел застолью, пьяного Геннадия, Зинаиду Петровну с куском торта в руке, Ларису с бокалом вина, гостей. Потом перевел взгляд на сестру, худую, бледную, в застиранном платье, с потухшими глазами. Его лицо окаменело. «Значит, так вы тут живете», — произнес он ровным голосом. «Интересно, Геннадий вскочил, ты кто такой? Что за наглость врываться в чужой дом?» «В чужой?» Максим усмехнулся, но усмешка не достигла глаз. «Это квартира моих родителей и моей сестры». «А вы тут кто?» Зинаида Петровна побагровела. «Да как вы смеете?» «Генка, вызывай полицию». «Это же бандиты какие-то». «Полицию». Максим достал из кармана телефон. «Давайте вызовем. Заодно обсудим, как вы обманом завладели чужой недвижимостью. Я уверен, им будет интересно». Геннадий побледнел. «Какой еще обман?»
Квартира моя. Она сама мне ее подарила. Подарила. Максим повернулся к сестре. Вера. И тут Вера заплакала. Впервые за 3 года ни украдкой, ни ночью на балконе. Открыто. Громко, навзрыд. Все, что копилось годами, боль, унижение, одиночество, прорвалось наружу. Он обманул меня, выдавила она сквозь слезы. Сказал, что это для кредита, что временно. Я не знала, что подписываю дарственную. Максим шагнул к ней, обнял, прижал к себе. «Тише, тише, я здесь. Все будет хорошо». Вера плакала у него на груди, как в детстве, когда разбивала коленку или ссорилась с подружками. Макс всегда защищал. Макс всегда был рядом. А потом она его прогнала. «Прости меня», — всхлипывала она. «Прости, что не поверила тогда. Ты был прав. Это ты меня прости». Он погладил ее по голове. «Что оставил тебя? Что не вернулся раньше? Это что за цирк?» Взвизгнула Зинаида Петровна. «Генка, сделай что-нибудь». Геннадий стоял столбом. Он был трусом, и сейчас это проявилось в полной мере. Максим был выше его на голову, шире в плечах, и от него исходила спокойная уверенность человека, который точно знает, что делает. Максим отпустил сестру и повернулся к ее мужу. «Значит так». Голос его был ледяным. «Сейчас ты сядешь и расскажешь мне все, как ты обманул мою сестру, как заставил ее подписать дарственную, как превратил ее жизнь в ад. И потом мы решим, что с тобой делать. Я ничего не буду рассказывать». Геннадий попятился. «Это мой дом. Убирайтесь». Максим сделал шаг вперед. 1. Медленный, угрожающий. «Твой дом». Он достал из внутреннего кармана папку, положил на стол. «Здесь заключение независимой экспертизы». Максим вынул из папки документы. Подпись сестры на дарственной была поставлена под давлением. «Здесь показания свидетелей, соседей, коллег и справка о ваших долгах. 300-000. Вы планировали продать эту квартиру. Вот только она не ваша». Он обвел взглядом застывших родственников жены. «Мой адвокат уже подал иск о признании дарственной недействительной. Учитывая обстоятельства, психологическое давление, введение в заблуждение и использование уязвимого состояния жертвы, суд встанет на нашу сторону. Квартира вернется законной владелице, а вы ответите за мошенничество». Тишина. Даже гости боялись пошевелиться. Геннадий вдруг кинулся на Максима пьяно, неуклюже, размахивая кулаками. Максим легко перехватил его руку, вывернул, толкнул. Геннадий упал, ударился о стол, свалился на пол. «Не надо», — спокойно сказал Максим. «Я 4-го года в зонах конфликтов работал. Ты для меня не противник». Геннадий скулил на полу, держась за вывернутую руку. Зинаида Петровна бросилась к сыну: «Сыночек. Генечка, убили. Полиция». «Вызывайте», — кивнул Максим. «Заодно покажете им вот это». Он достал телефон, включил запись. По комнате разнесся голос Геннадия, пьяный, хвастливый. «А я ей говорю, подписывай, дура. Это же для бизнеса». А она и подписала: «Ха-ха, теперь квартира моя, а эта овца пусть мне ноги моет за то, что крышу над головой имеет». Зинаида Петровна застыла. «Отку это», — прошептала она. «Неважно откуда. Важно, что это признание в мошенничестве. Статья 159 Уголовного кодекса. До 6 лет лишения свободы». Максим убрал телефон. «Но я не хочу сажать этого человека. Слишком много чести. Я хочу другого». Он подошел к свекрови. Та отшатнулась. «Вы», — сказал он тихо, но так, что слышали все, — «воспитали не сына.
Вы воспитали паразита, который живет за счет женщины, который унижает ее каждый день, который называет ее свиньей. Зинаида Петровна открыла рот и закрыла. Какая мать учит сына бить жену? Продолжал Максим. Посмотрите на себя. Вы жалкая, завистливая женщина. Ваш сын – ваше отражение. Зинаида Петровна заплакала некрасиво, с красным лицом. «У вас час», – сказал Максим. «Собирайте вещи, только свои. Через час, чтобы вас здесь не было». «Куда же мы пойдем?» – проскулил Геннадий с пола. «Куда хотите?» «Это не моя проблема». Он повернулся к гостям, которые жались к стене. «Вечеринка окончена. Можете расходиться». Гости засуетились, хватая сумки и куртки. Через минуту в комнате остались только Вера, Максим, его молчаливый спутник и поверженная семья. Максим подошел к сестре, взял ее за руки. «Прости, что так. Я хотел сделать это тихо через суд, но когда увидел тебя, когда понял, как они тебя тут, он не договорил». Вера видела, как дергается желвак на его скуле. Ее сильный брат сдерживался из последних сил. «Спасибо», – прошептала она. «Спасибо, что приехал. Спасибо, что не забыл. Я никогда тебя не забывал. Ни на один день». Он обнял ее снова. Вера прижалась к нему измученная, опустошенная, но впервые за 3 года чувствующая себя в безопасности. Молчаливый спутник Максима Вера только сейчас обратила на него внимание, стоял у двери, скрестив руки на груди. Высокий, темноволосый, с внимательными серыми глазами. Он смотрел на нее с каким-то странным выражением, не жалость, нет, что-то другое. «Это Дмитрий», — сказал Максим. «Мой друг и партнер. Мы вместе работали». Дмитрий кивнул, рад познакомиться. «Вера. Максим много о вас рассказывал». Вера слабо улыбнулась. Сил на разговоры не было. За следующий час семья Геннадия собрала вещи под присмотром Дмитрия. Зинаида Петровна всхлипывала, Лариса шипела проклятие. Геннадий угрюмо паковал сумки. Дверь закрылась, щелкнул замок. Вера стояла посреди своей квартиры. Впервые за 3 года она была здесь хозяйкой. Впервые никто не командовал, не оскорблял, не унижал. «Как ты меня нашел?» – спросила она брата. «Как узнал?» Позже он покачал головой. «Сейчас тебе нужно отдохнуть. Ты измотана. Завтра поговорим обо всем». Дмитрий принес откуда-то большой пакет, здесь торт и шампанское. Мы подумали, что день рождения нельзя оставлять без праздника. Вера посмотрела на них, на брата, на этого незнакомого мужчину с добрыми глазами и впервые за долгое время рассмеялась сквозь слезы, нервно срываясь на всхлипы. Но это был смех. 30 лет, сказала она. Лучший день рождения в моей жизни. Максим обнял ее за плечи. Это только начало, сестренка. Теперь все будет по-другому. Обещаю. Вера посмотрела на него, на своего брата, которого потеряла, и обрела снова. На Дмитрия, который резал торт, стараясь не смотреть на нее слишком часто, на свою квартиру, свободную от чужих людей, чужих голосов, чужой злобы, и поверила. Впервые за 3 года поверила, что все может быть хорошо. Той ночью Вера спала в своей спальне впервые за 2 года на настоящей кровати, под настоящим одеялом, в тишине и покое. Максим устроился в гостино, Дмитрий уехал в гостиницу. Она проснулась от солнечного света. Долго лежала, глядя в потолок, не веря, что все это правда, что вчерашний вечер не сон, что брат действительно вернулся, что она свободна. На кухне пахло кофе. Максим стоял у плиты, жарил яичницу. «Доброе утро». Он улыбнулся. «Садись, сейчас будет готово». Вера села за стол, смотрела, как брат ловко орудует сковородкой, как раз кофе по чашкам, как ставит перед ней тарелку. «Ты изменился», — сказала она.
4-го года. Много всего было. Расскажешь. Максим сел напротив, помолчал, собираясь с мыслями. После нашей ссоры я уехал сначала в Москву, потом дальше. Подписал контракт с охранной фирмой. Работал в горячих точках, сопровождение грузов, защита объектов. Платили хорошо, но дело было не в деньгах. Он отхлебнул кофе. Я себя наказывал за то, что не смог тебя защитить, за то, что ушел. Думал, если погибну где-нибудь, так мне и надо. Макс, подожди, дай договорю. Через 2 года я встретил Дмитрия. Он тоже был на контракте. Мы подружились. Он мне мозги вправил. Сказал, что смерть – это не выход, что если я хочу помочь сестре, то должен жить и действовать. Максим посмотрел ей в глаза. Мы вместе открыли охранное агентство. Сначала маленькое, потом разрослось. Сейчас у нас филиалы в 3 городах, 50 сотрудников. Я зарабатываю достаточно, чтобы нанять лучших юристов и частных детективов. Ты следил за мной? Да. Через знакомых, через людей, которых нанимал. Знал, что происходит. Знал про дарственную, про унижение. Собирал доказательства. Почему не приехал раньше? Максим опустил глаза. Боялся, что ты меня прогонишь, что не простишь, и ждал, пока соберу достаточно материала, чтобы уничтожить их юридически, чтобы они не смогли ничего тебе сделать. Вера протянула руку через стол, сжала его ладонь. Я тебя простила давно, еще тогда, когда поняла, что ты был прав. Они сидели молча, держась за руки. Брат и сестра, потерявшие друг друга и обрезшие снова. Следующие недели слились в один поток событий. Адвокат Максима Сухой, педантичный мужчина в очках, приходил почти каждый день. Объяснял, какие документы нужны, что говорить в суде, как себя вести. Дело о признании дарственной недействительной рассматривалось быстро. Доказательства были неопровержимы: заключение психолога о состоянии Веры на момент подписания, показания свидетелей, аудиозапись, где Геннадий хвастался обманом. Судья вынес решение в пользу Веры. Квартира официально вернулась ей. Геннадий пытался сопротивляться, нанял какого-то дешевого адвоката, подавал апелляции. Все они были отклонены. В конце концов он сдался, подписал все бумаги, согласился на развод. Развод оформили за 2 месяца. Вера стояла в коридоре суда, держа в руках свидетельство о расторжении брака, и не могла поверить, что все закончилось. 4-го года кошмара, и вот она свободна. Официально, юридически, навсегда. Поздравляю. Максим обнял ее. Теперь ты снова Морозова. Морозова. Фамилия родителей. Фамилия, которую она носила до замужества. Вера произнесла ее вслух и почувствовала, как что-то внутри встает на место. Дмитрий появлялся все чаще. Сначала по делам, обсудить что-то с Максимом, потом без дела, просто так. Приносил продукты, чинил что-то по мелочи, помогал с уборкой. «Тебе не обязательно это делать», — говорила Вера. «Знаю», — отвечал он, — «но хочу». Она привыкала к его присутствию, к тому, как он негромко смеется над ее шуткам, как слушает, наклонив голову, как смотрит внимательно, тепло, без тени осуждения или жалости. Однажды вечером они сидели на кухне. Максим уехал по делам. Вера и Дмитрий остались вдвоем, пили чай, разговаривали о пустяках. «Можно спросить?» Дмитрий поставил чашку. «Как ты? Как ты пережила все это?» 3-го года. Вера задумалась. «Не знаю. Наверное, просто выключилась, делала, что требовали. Не думала, не чувствовала. Это как анестезия. Больно, но терпимо. А сейчас просыпаюсь медленно. Иногда страшно, столько всего чувствую, что не знаю, куда это девать. Но это хороший страх, живой». Дмитрий накрыл ее руку своей.
Ты сильная, гораздо сильнее, чем думаешь». Вера посмотрела на его руку большую, теплую, надежную. Потом подняла глаза. «Ты всегда такой правильный». Он усмехнулся. «Нет, у меня тоже есть прошлое. Ошибки, вещи, которых стыжусь. Но я стараюсь учиться». «На чем?» «На чужих примерах, на своих провалах, на людях вроде тебя, вроде меня, которые не сдаются. Даже когда кажется, что все потеряно, они смотрели друг на друга. Что-то менялось в воздухе, становилось плотнее, значительнее. Вера чувствовала, как сердце бьется быстрее. «Мне пора». Дмитрий встал. «Поздно уже». Да, Вера тоже поднялась. «Спасибо за компанию». У двери он обернулся. «Можно я завтра приду? Хочу показать тебе одно место, если ты не против». «Не против». Он улыбнулся и ушел. Вера стояла в коридоре, прижав ладонь к груди, и улыбалась в ответ. Давно забытое чувство, легкость, предвкушение, надежда. Место, которое хотел показать Дмитрий, оказалось набережной на окраине города, тихой, малолюдной, с видом на реку и закат. «Я сюда приезжаю, когда надо подумать», — сказал он. «Здесь спокойно». Они шли вдоль воды. Вера смотрела на розовое небо, на блики солнца на волнах, на силуэты деревьев вдалеке. Красиво. Она давно не замечала красоту вокруг. «Максим рассказывал о тебе», — вдруг сказал Дмитрий. «Когда мы служили вместе, говорил, что у него есть сестра, умная, добрая, красивая, что он скучает по ней. Правда, каждый вечер почти, особенно когда выпьет. Я иногда думал, выдумывают. Слишком уж идеальная картина. А потом увидел тебя». И Дмитрий остановился, повернулся к ней и понял, что он не преувеличивал. Вера почувствовала, как щеки заливают румянец. Давно с ней такого не было. «Я далеко не идеальная», — сказала она. «Я слабая позволила им всему этому». «Ты не слабая. Ты выжила в ситуации, которая сломала бы многих и сохранила себя, свою доброту. Свою человечность. Это не слабость, это сила». Он взял ее за руку, осторожно, будто боялся спугнуть. «Я не тороплю тебя. Знаю, что тебе нужно время, но хочу, чтобы ты знала, я рядом и буду рядом. Сколько понадобится». Вера сжала его пальцы. «Спасибо». Они стояли на набережной, глядя на закат. Два человека, которые нашли друг друга. Впереди было много всего разговоров, открытий, радостей и трудностей. Но в этот момент все было просто и правильно. Месяцы шли. Вера менялась постепенно, но заметно. Новая стрижка, новая одежда. Уверенность в голосе и взгляде. На работе ее повысили. Теперь она была старшим бухгалтером с отдельным кабинетом и 2 подчиненными. Максим гордился сестрой. Заезжал в гости каждую неделю, привозил подарки, рассказывал новости. Его бизнес процветал, охранное агентство расширялось, открывались новые направления. Дмитрий ухаживал красиво и ненавязчиво. Цветы без повода, билеты в театр, прогулки по вечернему городу. Он не торопил, не давил, просто был рядом, надежный и теплый. Вера училась заново доверять, открываться, позволять себе быть счастливой. После 3 лет в аду это было непросто. Иногда накатывали страхи, иногда хотелось спрятаться, закрыться, но она справлялась. Однажды Дмитрий спросил: «Ты жалеешь о чем-нибудь?» Вера подумала о потерянных годах, о том, что не послушала Максима, о том, что позволила себя сломать. А если бы можно было вернуться, что бы изменило? Все и ничего. Он удивленно поднял бровь. «Если бы я не прошла через это, — объяснила Вера, — я бы не стала той, кто я сейчас. Не научилась бы ценить свободу, не поняла бы, какие люди мне нужны, не встретила бы». Она замолчала. «Кого?» — тихо спросил Дмитрий.
Тебя». Он поцеловал ее первый раз за все время. Нежно, бережно, как что-то хрупкое и драгоценное. Вера закрыла глаза и ответила на поцелуй. Прошел год, ровно год с того дня рождения, который изменил все. Вера стояла на кухне, готовила праздничный ужин. Не для чужих людей, для своих. Максим с женой, он женился 3 месяца назад на чудесной женщине по имени Ольга, Дмитрий, пара близких друзей с работы. В дверь позвонили. Вера вытерла руки, пошла открывать. На пороге стоял Дмитрий в костюме с огромным букетом и странным выражением лица. «Что случилось?» Вера нахмурилась. «Ты рано». «Знаю». Хотел поговорить до того, как придут остальные. Он вошел, поставил цветы на тумбочку, взял ее за руки. «Год назад я увидел тебя впервые. Худую, бледную, с подносом в руках. И что-то внутри меня перевернулось. Я не знал тогда, что это. Теперь знаю». Он опустился на одно колено. Вера перестала дышать. Вера Николаевна Морозова. Дмитрий достал из кармана бархатную коробочку. «Я люблю тебя. Люблю твою силу, твою доброту, твою улыбку. Я хочу быть рядом с тобой сегодня, завтра, всегда. Выйдешь за меня». Он открыл коробочку. Внутри было кольцо простое, элегантное, с небольшим бриллиантом. Вера смотрела на него, на этого мужчину, который вошел в ее жизнь так неожиданно и стал в ней таким важным. На кольцо, сверкающее в свете лампы, на свои руки в его руках. «Да», — сказала она. «Да, выйду». Дмитрий надел ей кольцо на палец, встал, обнял, поцеловал. В дверь снова позвонили гости, начали собираться. Максим вошел первым, увидел сестру с кольцом на руке, все понял. Наконец-то он обнял их обоих. «Я уж думал, ты никогда не соберешься». «Ты знал?» Вера ахнула. «Конечно, знал. Он у меня благословение, спрашивал еще 2 месяца назад». Вечер прошел в смехе и разговорах. Вера сидела за столом, окруженная людьми, которые ее любили. Смотрела на кольцо на пальце, на брата, на Дмитрия. Год назад она думала, что ее жизнь кончена, что впереди только серые дни, унижение и одиночество, что она никому не нужна и никогда не будет счастлива. А сегодня у нее все есть: семья, любовь, будущее. Поздно вечером, когда гости разошлись, Вера вышла на балкон. Тот самый балкон, где она столько ночей стояла, глядя на звезды и спрашивая темноту: «Где ты, Макс?» Теперь все было иначе. Небо казалось ближе, звезды ярче. Город внизу светился огнями, и каждый огонек был чьей-то историей, чьей-то надеждой. Дмитрий вышел следом, обнял ее сзади. «О чем думаешь?» «О том, как странно жизнь устроена. Год назад я была на самом дне. А сегодня? Сегодня у тебя день рождения. 31-го год. Вся жизнь впереди». Вера повернулась к нему. «Помнишь, что я сказала тогда? Что это был лучший подарок в моей жизни. Когда Максим пришел?» «Да. Но я ошибалась». «В чем?» Вера коснулась кольца на пальце. «Лучший подарок — это ты». Они стояли на балконе, обнявшись, глядя на ночной город. 2 человека, которые нашли друг друга через боль и потеря. 2 человека, у которых впереди была целая жизнь. Где-то там, в темноте, были и другие истории. Геннадий с матерью и сестрой снимали теперь комнату на окраине, перебиваясь случайными заработками. Их долги росли, надежды таяли. Может быть, когда-нибудь они поймут, что сами разрушили свою жизнь, а может, будут до конца винить других. Но это уже не имело значения. Их история закончилась позорно и заслуженно, а история Веры только начиналась. Через полгода была свадьба красивая, радостная, полная смеха и слез счастья. Максим вел сестру к алтарю вместо отца.
Ольга плакала от умиления. Коллеги с работы кричали горько громче всех. Вера смотрела на мужа, теперь уже мужа, и думала о том, как много может измениться за 2 года. Как из ада можно попасть в рай, как из жертвы можно стать победительницей. Она больше не была той Верой, сломленной, затравленной, потерявшей себя. Она была новой Верой, сильной, уверенной, любимой. И когда священник произнес «Объявляю вас мужем и женой», она знала, что это правильно, что все было не зря, что каждая слеза, каждая бессонная ночь, каждое унижение привели ее сюда, к этому моменту, к этому человеку, к этой новой жизни. Дмитрий поцеловал ее, и зал взорвался аплодисментами. Вера улыбнулась. Она была дома. Наконец-то дома. Спасибо, что дослушали до конца. Если история была для вас интересной, подписывайтесь на канал и ставьте лайки, чтобы не пропустить новые видео. М.